Привет, друзья, подписчики мои, у нас сегодня ламповая и уютная атмосфера и мой приятный голос, и, конечно же, бейблейды. Я вам рассказывал, что я хочу работать на радио, и если бы я работал на радио, я бы говорил именно вот таким голосом. И сейчас я очень сильно напрягаюсь, чтобы говорить таким монотонным, приятным голосом. И сегодня, друзья мои, не будет песен, не будет криков, ничего то, что вы так сильно любите, у нас сегодня не будет. Даже в этом ролике нет музыки, вы знаете по каким причинам. Вот. И также сегодня я просто устрою рандом-битву 4-го сезона. Надеюсь, она вам понравится. Поехали. Говорить я не буду, слушайте взрывы, лязги, бёрсты волчков. Поехали. Уже хотел сказать первый бой. Привет, друзья, подписчики мои. Да нет, конечно, все, продолжаем. Бой. Поехали. Мне просто тут посоветовали не говорить в роликах. Вот я не говорю в роликах. Поехали. Да что такое? Что-то сегодня ролик. А понимаете, это все потому, что комментариев моих нету злободневных. Вот так интересно. Друзья, нет, я не могу молчать, серьезно. Поехали. Бушина Шиндра против Лангинуса. Когда я не разговариваю, мне кажется, чего-то не хватает. Но, в принципе, друзья мои, если вам все-таки так не нравится... Мне подписчик просто написал тут, что типа, ты, говорит, не пой, ты, говорит, не ори, давай, говорит, круто комментируй. Я думаю, я говорю ему, что нет, но я думаю, если вам правда настолько сильно не нравится, что я ору и комментирую, как я комментирую, ну... Друзья, это ваши проблемы, но на самом деле, в принципе, я могу не говорить, не комментировать. Как бы, если нравится мой ор, мои крики, что добавляет веселье, экшена в ролике. Не, если этот ролик соберет 100 000 просмотров, я вообще затыкаюсь навсегда и больше на ютубе вы от меня слова не слышите. Но такого не будет, друзья мои, потому что рекламу-то, как я без слов-то прорекламирую. Друзья, вот такая у нас сегодня была рандом-битва. Надеюсь, она вам понравилась. Такой вот уникальный новый формат я для вас открыл. На этом сегодня все. Лайк, подписка на канал. С вами был Чудовищный Угамоша. Огромное спасибо вам за ваши подписки, активность, комментарии, лайки. Всем удачи, всем пока-пока. Новые ролики на канале совсем уже скоро. Пока-пока.